третью никто не будет, это значит до весны, а весной это грязь. Ух ты, нихуя! Дурачок, что ли, блядь? Никто не знает. И еще немного об истории Италии. Вулкан Везувий. Прям на глазах, блядь, все живые. Только что его вырвало-то, блядь, сюда? Примерно раз в 100 лет. Нихуя! Ебануться! Блядь, как он? Ёп! Хочу вам сказать следующее, что я родился и вырос в Душанбе, с 92-го года жил в Москве. И, ну, не тот человек, которого Блять, задел! Ах ты мудила, блядь, ебаная! Вообще, что ли, светошары? Папик мне сказал, все, оплатил вот этот сафари. Пиздец. Че, пойдем посмотрим, что там. Пойдем.